Милюська, Ты маленький. уйти, Следька, уйти, Следька. Что, он бежал где-то? Вот она с этой Ага. стороны теперь. Милюська. Вниз ползет, прикинь. Она вниз идет. Пусть. Вот она, вот она. И похоже на это, что я с ней разговариваю. О, прыгает. А это белчонок, это бельчата, это мелкие А, бельчата. а поэтому они такие, им интересны. Да, не пугливые.